донских традиций праздник лучший – большой фольклорный фестиваль. Здесь никому не будет скучно, он всех друзей своих собрал. Душа моя, казачья песня, в ней широта донских степей, о тех, кто с турком дрался честно, далеко от родных семей. Казачью удаль и сноровку приветствовал честной народ, и то, как слаженно и ловко промчался с шашкой конный взвод. В краю донском все почитают обряды славных казаков. У нас в районе также знают, и каждый рассказать готов. Покидал я родную станицу, на войну уходил наконец. На шипы подковал кобылицу, у моста наш станичный кузнец. По-иному звенели подковы, и казачки глядели нам вслед. И станица казалась новой, атаману 17 лет. Дорогой мой голубочек, не хочу тебя пускать, саблей вострою махать. В честь семьи я соблюду, деда я не посрамлю. Я знаю, не будет иначе, всему свой черед и пора, и матушка громко заплачет, когда окажусь у двора. Казачья свадьба сердце согревала и восхищала всех любовью молодых. Добра и счастья всем она желала. Невеста славная, да и герой жених. Отдаете меня чужие люди. Ну, будь я дочь. Поздравляем, Танюшка, тебя. Какая ты счастливая. Какая красивая. Когда ребенок в колыбели гнал тишину ночную вон, ему про Русь святую пела мать. Ей земной поклон. Рождение мальчика в семье казака было великим счастьем. Люшеньки, люшеньки, нашему Ванюшеньке, доброе утро, потягушечки. Приход весны, под жаворонка пенье, ликует сердце и волнуется душа. В нее внезапно вдруг войдет смятенье. Бреду по улице и тихо, не спеша. Особо почитаемым праздником у казаков был праздник весеннего цикла. Сороком назывался и отмечался 22 марта. Здорово, Митяй. Ты Здорово. Ты нашел хлебушку под мышку сунул? А на то мне дед наказ дал, чтоб я по хутору прошелся, да послухал. Коли про хорошего гутарят, значит куража, а коли ругаются, значит недороду. А давай у хрестных зубковых послухаем. Давай. О, чё ихняя дочка шебечет, смеется. Значит, урожай в сем году будет. Все это важно молодежи увидеть, также рассказать, чтобы она могла отважно донскую землю охранять, помнить традиции, обряды, с душой казачьи песни петь, и будет лучшей наградой все это сохранить суметь.